началась. Папа пошел, папу в августе забрали в армию. Ну и он только ревел, что танки плохо будет. Я, видишь, старшая. А нас было четверо ребят, бабушка слепая, мама и как папа, папу забрали в армию. Вот ушел папа в армию, папа уже в 41-25 декабря убило. Как раз на Москву наступление близко было. В 42 я тогда училась на тракториста. Нас училось 50 девочек. Ну, девки были. Тогда это... Три... Нет, шесть парней и старичок из наберух был, Трифон. Проработала это в 43-м году с Корнухой в Дмитрий мной. Вот заработала, я три центера хлеба на руки получила. Ой, Танька заработала 15, 16 пудов хлеб. Нет, 18, 36, 18. 18 пудов хлеба заработала. О. А второй сорт только дали. Первый сорт весь государство ушел. Ну и вот тогда, ладно, прожили 40 третий год, в сорок четвертом я тогда работала в Петраках. И это была Агапия Андреевна. Вот она мне одеяло, подушку принесла с собой. Это на поле. Она что, как начнет, и то уедет на тот конец, трактор же лохнет она не может завести прицепчик, по меня бежит. Я тогда пойду, опять заведу. Вот где под елкой сплю. По мне ящерица бегает, ой, танки в рот залезет ящерица. Пройдет ведь так. И говорит, она а потолкется, то ли дышит, то ли что говорит. А я что не слышу, что я только усну, да как крепко сюда. Вот и проработала 44-й год Петрка. Погнали осенью трактора. А в Новоселых то у нас тут болотина сейчас дамба хорошая сделана, ехали и трактором-то гусеничным, а был газогенераторный, баклушкой ходил трактор газогенераторный, поехали, я засела, и вот надо же трактором-то подцепили, положили на что с огороду жить, большую подложили, как повезли, а колесо-то обратно тогда крутиться то стало, жертва вылетит, раз мне бабушке то рахнуло. И все мне. Я тогда упала, дрочим за слонку этой ногой тоже сделала. Трактор задумел. Ой, убили девку, убили. Нет, тогда выехали у меня все это. И уход тут вот все вот так сделалось. Меня на гусеничной положили и в кулики в больницу. Привезли в больницу, что? Догнали они тракторате, а мне тогда тут все Ольга Филипповна была у нас врач, тоже эвакуирована. Она тогда и говорит, что же эту девку так изуродовали. Ну и вот теперь у меня голова болит, этот бок, и этот глаз ослеп. На другой день Афоня идет и говорит, давай, девочка, иди, надо говорю, это негро спустить надо все. Ох, как она закритит. Да вы что, девка вовсе такая, она еще температуры не сбрасывает, ничего. Ну потом-то как она будет негрол спускать? А вы на что? У меня другая работа. Ну что, меня уколы надавали, я пошла. Говорю, все в негрол, масло везде спустила. Ну все, прибрать надо, магнитоды, что-то все свои детали, вот там отдельную коробку ставишь, вклад даешь. Все отдала, опять пришла на койку, полежала сколько на койке. Нет, надо скоро. А инженер был, раньше был механик, но инженером зовут. Данил Иванович Берухин был. Они раньше косить ходили к нам, дядя Ваня на хуторе жили, мамина сестра. И я это, у их на зароде стояла. Вот он меня старался, что все-таки на механика выуйти. А я ведь стала на своем носу, что как же мама будет дрова готовить, как что? Сказали, что война кончилась. Ох, везде рев стал. И рада от радости ревем, что война кончилась. Так только то, что тогда у нас отцы от, погинули. Вот. И вот нам тогда было плохо. Мы об этом плакали. Че делашь? И все пережили. У вот Татьяна отец пришел, а у меня нет.